Всем привет, доброго времени суток. И сейчас я хочу вам рассказать кое-какие детали и кое-какие вещи, которые вам помогут немножко себя привести в чувство и в определенный порядок. Вот, и избавиться от серьезного такого давления со стороны людей, которые как бы выше вас по социальному статусу находятся. То есть, что имеется в виду? Что у нас человек имеет какую-то профессию, и он находится в социальном статусе. Профессия как бы разная у кого-то. У кого-то продавец, у кого-то частный предприниматель, у кого-то военный какой-то, у кого-то полицейский там или милиционер, у кого-то профессия кондуктор, у кого-то профессия кассир. Ну, в общем, все возможные профессии, они как бы подразумевают именно социальный статус. Так вот, проблема в том, что у нас человек называет себя как раз вот именно по профессии. То есть он обозначает себя по полю, по всем пространствам, кто он есть на самом деле. То есть кто-то с гордостью гордится тем, что он генерал, кто-то гордится тем, что он там какой-то чиновник или депутат или какой-то другой там деятель там общественный. Кто-то работает кондуктором и совершенно этим не гордится. Кто-то продавцом-реализатором, кто-то врачом и так далее. Так вот, ситуация в чем, что человек себя и обозначает таким образом. Я строитель, я майор, я, допустим, полицейский, я врач, я там кондуктор и так далее. То есть, в принципе, человек говорит, что я есть тот, кто вот есть моя профессия. То есть он, в принципе, с одной стороны кажется, что он прав, но с другой стороны, что он теряет как бы свою как бы очеловеченность в какой-то степени. Естественно, что полностью, конечно, он не теряет, но тем не менее это дело происходит. Вот, и что у нас получается? Что если человек говорит, что я кондуктор, то значит над ним есть в обязательном порядке есть начальник какого-то этого трамвайного там или троллейбусного депо. Если он машинист, то у него есть начальник поезда. Если он, допустим, какой-то директор, то над ним есть генеральный директор. Ну и в итоге вот такая вот такого плана иерархичность создается вокруг каждой персоны, которая кем-то себя считает и кем-то себя обозначает. В принципе, тут как бы казалось бы ничего здесь такого нет, это все как бы естественно в нашей среде, это все нормально, но это все на нас может повлиять, точнее не может, а влияет очень довольно-таки негативно. Каким образом это происходит? То есть, во-первых, человек, обозначая себя какой-то профессией, что он уже забывает о том, что он человек. Вот. Естественно, он по полной программе принимает те правила того коллектива и общества, в которой он работает. То есть проходит его трудовая деятельность. Значит, соответственно, эти правила, эти распорядки, эти все, скажем так, какие-то ужимки, ущемления людей, это все приводит к тому, что человек находится в состоянии как бы давления определенного со стороны социальной среды, ну, соответственно, со стороны руководства. Естественно, мы прекрасно понимаем, что нам на работу ходить нужно, нам нужно зарабатывать деньги, нам нужно проявлять себя в этом обществе как полезная единица для того, чтобы как бы прокормить семью, самому заработать, одеться, обуться, заплатить за коммунальные услуги, за телефон, за интернет. В принципе, зарабатывать нам сейчас как бы есть такая жизненная необходимость. Вот. И проблема в том, что когда человек себя загоняет в какие-то рамки, на него идет давление со стороны руководства. Каким образом? Ну, раз ты кондуктор, значит ты обязан. С одной стороны, все правильно, значит он обязан, но когда идет в данной ситуации просадка энергополевых структур того же кондуктора, это становится нехорошо. То есть эти люди попадают под серьезную манипуляцию от этой социальной среды. Манипуляция идет как энергетическая, психологическая, так и
энергетическая вот эта вот просадка и давление. Так вот, чтобы избавиться от вот этих всех убеждений и при этом особо не пострадать, не выходя из эгрегориальной структуры, потому что полностью, если мы выведем себя и свою энергетику из эгрегора своей трудовой деятельности, то, соответственно, мы там не будем по полю читаться, и нас, по сути дела, никто не заметит, и мы будем считываться для людей на уровне подсознания, как человек, который просто отсутствует в этом эгрегоре. Вот. Ну и дальше просто увольнение. Вот. Или там какой-то определенный прессинг, ну, на человека не обращают внимания и, по сути дела, выдавливают его из коллектива. Поэтому, что нужно сделать и предпринять для себя же? Для того, чтобы как бы в какой-то степени убрать вот это давление негативное со стороны среды, со стороны вот эгрегора, вот, остаться человеком и в то же время трудиться в этом коллективе, и как бы чтобы никто на нас энергетически не влиял особо. Значит, в первую очередь надо как бы осознать то, что я никакой не кондуктор, я никакой не капитан, я никакой не сержант, я никакой не директор, я человек в первую очередь, который носит костюм директора, который носит условно костюм кондуктора, условно костюм капитана или сержанта. Вот. И, соответственно, этот человек выходит из-под жесткого давления со стороны эгрегориальной системы. Ну, естественно, мы понимаем прекрасно, что нам надо ходить на работу, нам надо придерживаться определенного распорядка дня и, по сути дела, скажем так, адекватно принять те правила, которые существуют в этом коллективе. Ну, вот смысл какой, что вот если распорядок дня нам утверждает, что нужно прибыть на работу к 9 часам и уйти оттуда в 6. Вот, вы это адекватно как бы относитесь к этому вопросу и понимаете прекрасно, что да, действительно, вот распорядок дня это действительно нужно. Если все будут приходить к 9 и уходить в 6 часов, то деятельность трудового коллектива, она приведет к какому-то успеху. Вот. Если же все забьют на это правило и будут ходить каждый кому как угодно, то, соответственно, как бы деятельность коллектива может обнулиться и привести к нулю. Результат имеется в виду. Так вот, поэтому есть распорядок дня адекватный. Вы его, естественно, не то, что он вас обязывает вам ходить, а вы просто понимаете, что да, действительно нужно к 9 часам приходить, там в 12 часов обед и все остальное. То есть надо действительно выполнять как бы свою работу, то, что как бы вас обязывают. За это вы получаете деньги, и поэтому я человек, который ходит на работу, условно одевает на себя костюм кондуктора, при этом он получает заработную плату и какие-то социальные льготы и выплаты. Вот. А посему, как бы, как только вы это все пропишете и переосознаете по всем энергетическим полям, и в первую очередь для себя, что вы в первую очередь человек, вот, живущий на планете Земля, то воздействие от эгрегориального поля на вас будет меньше. Вот, ходите также на эту работу, трудитесь, пока вам там не надоест, или пока вы не пойдете на пенсию, или не найдете какую-то другую работу. То есть вы таким образом избегаете конфликтности. Вот, вы адекватно общаетесь с людьми, тоже как с себе равными и как с человеком. Так вот, что самое интересное. Если, допустим, вот в армии это очень хорошо прослеживается. Каким образом? Вот я сержант, я, допустим, капитан, я там майор. Так вот, над каждым сержантом есть старший сержант, над каждым майором есть подполковник, над каждым подполковником есть полковник. Вот, и когда человек скажет, что я ношу костюм майора, то, ну, условно ношу костюм майора, и я человек, то тот же подполковник, на него не так будет влиять, и они будут общаться совершенно адекватно. Но опять же, если этот подполковник адекватный человек. Но у того подполковника, который над майором, который становится, ну, над человеком по своей иерархичной ступени, у него уже не так он будет воспринимать того себе
как бы, ну, того же подчиненного, который меньше его по званию, как человека, над которым можно там издеваться и все остальное. То есть у него уже на уровне подсознания выработается определенная какой-то психологический барьер. И вот этот подполковник старший, вроде бы как по социальной ступени, там, по званию, он уже не будет прессинговать того майора, так как он делал это раньше. То есть он уже будет общаться с человеком. Вот. А если вы занижаете свой статус, что вот я человек, и одеваете на себя костюм условно медсестры или условно врача, то вы реально занижаете свой человеческий статус. Потому что человек на планете Земля живущий, это то, скажем так, существо, которое имеет высокодуховные, скажем так, подключение к более высшим мирам. То есть его социальный статус наивысший на планете Земля. А вот если вы там натягиваете на себя роль депутата или роль кого-то там чиновника или роль медсестры или кондуктора, вы занижаете свой истинный природный статус. Поэтому, друзья мои, попробуйте вот провести то же самое, ну, то, что я вам сейчас подсказал. Попробуйте это дело активировать для себя. Попробуйте посмотреть на определенные результаты и спокойно выполняйте правила вашего, которые установлены в вашем трудовом коллективе. Значит, ничего здесь страшного нет, но вы избавляетесь от давления всего эгрегориального поля вашей работы. То есть оно будет, оно полностью не исчезнет, там надо искать другие причины, но вот здесь есть серьезная, интересная подсказочка, как это сделать. Я для себя это дело провернул. Я не скажу, что полностью избавился от всех проблем, но проблем у меня стало намного меньше. Вот. Попробуйте, пишите в комментариях, какие результаты вы для себя получили. У меня все. Благодарю за внимание. Надеюсь, вам эта информация пригодится и вы ей воспользуетесь. Ну, у меня все. Пока-пока. До скорой встречи.